работаем там, допустим, не первый год, и почему мы до сих пор находимся, так сказать, в этой нише, потому что нам эта работа нравится. Вроде как еще не проснулся, но ты понимаешь, что тебе нужно раскачиваться, и когда ты начинаешь раскачиваться, ты уже в пути на объект, становишься заряжен эмоционально, потому что ты едешь к новому клиенту на выполнение работ, и клиенты каждый день разные, там, находятся в разных сферах, очень много разных людей, разных возрастов, с которыми мы работаем. Это кайф. Не только вот приехать заработать на этом человеке деньги. Я говорю, многие люди делятся своим опытом, рассказывают, где-то нас корректируют в нашем деятельности, так сказать. И нам нравится наша работа, поэтому мы здесь работаем, этим занимаемся. И мы катим на объект.